Всем привет, вы на канале Well TV, и сегодня мы приехали на заброшку. Лёх, как она, чувак? Костерева 1. Всем привет. Да. И с нами Всем гоблин. Привет. Пьянь халтурная. Что надо пьянь халтурная, блядь? С нами вот еще Аленка. Ну, помаши все Надо лучше. было мясо взять, пожарить. Вот мясо, вот это пожарим нахуй. Я тебе дам пожарить, блядь. Чтоб, блядь, не пил больше. Блять, а я думал, вообще вот так все расчищено. Ага. Ну что, куда поем С первым? угробом, блядь. Начинается. Ну и дороги, тут сугробы одни. С угробом. Где, мама? Да хватит мне снимать. Сейчас подойдем к какой-нибудь заброшке. Да, ну. Ты туда не пойдешь, что ли? Нет, пойдем. Говори, что там? Чё? Вот это у нас казарма. А перед казармой находится плац, чепок. А чупки есть вообще? Ну, Пирожки продают? Пойдем. Пойдем пирожки купим. Давай. Лё, давай, ты в этих стрингах своих ебаных. Давай. Стринг? Ты следующий, я последний. Да сейчас. А, вы по натопку? Ладно, ребят, сейчас оттуда. Отойди, Лё! Лё, отойди! Иди здесь. Чё, на ты тут ел? Попёрся-то, блядь, вон туда. Ох, пошли туда, нахуй. Лёха, а что тут так глубоко, что ли? Конечно. Бля. Смотри, он даже вгоняет. Это пиздец. Лёх, тебе летом, блядь, не ходится? Это, ребят, пипец. По колено, блядь. Вот, ребят, мы пришли. Мы нашли вход, блядь. Да, пизду, ноги мерзнут. Лёва, вездеход. А за пирожками пойдем? Лёха, да не ходи, подожди. Лёха. Блять, тут какие-то палки, что ли, там, блядь? Подожди, Лёх, отойди. Сейчас Лёва что спиздит. А фонарик-то хуй у нас, да? Фонарик ты не взял, естественно. А? Фонарик ты взял? Я нет. Опа, тут сколько комнат, заходишь сюда-сюда. Итак, мы сейчас находимся в казарме. Ладно. О, еще плиточка осталась. Особо сильно на каждой комнате оставалось. Если будем, мы тут останемся до завтра. Здесь я снимал, пойдем. На второй этаж попиздим. Че? На второй этаж, говорю, пойдем. А, Лё, как твой канал называется, ублюдки еще? Смирнов ТВ. С двумя F на конце, да? Ссылки. Там вот в этих Ну, если я не забуду, я ссылку кину. лагах могут быть гвозди, вот, так что зря по них. Ну да. Кому как. Да не ори ты. Лёв, я где-то бурятку нашел, надо?
здесь вообще пипец. Ребята. Что тебе? Ты что, Куда он писать не видел? Не знаю. Пойдем? Назад. А что? Тут такие здания еще, блядь. Не, а мы сейчас туда зайдем. Можно второй этаж пизданем? Не через эту хуйню, блядь. Влезь в рот. Конечно. Так, ребят, поднимаемся на второй этаж. Не знаю, зайдет вам это видео, нет. Ну, Леву нашли, взяли с собой. Лёва, трасс. Вон, а тут даже 3 этажа. Тут горело. Сейчас будет. Блять, а здесь так же все разруха. Что, туалет? Не, вон обои. О, обожаю вот такие стенки. Который сушатся. Ага. Вон, плитка, смотри. Тебе надо домой, Лех? А, ты ремонт Тут сделал? есть более вот такие. О, писсуар. Лева, я тебе умывальник нашел. Это, вон, писсуар даже, смотри, еще не разбили даже. А здесь дверь в двери. Ну, кладовка такая. О, наш гоблин бегает. Здесь, А здесь тут они типичные. да? Так, хоп, хоп, о, хоп. Тут вся разруха, ребят, это нечто. Дверь мне запили, бля. Алло. Это местный спецзал. Это какой-то зал какие-то, да? О, на, какая, смотри, ух. Здесь О, Лёнин батя. гриб написано. Вон тут, Что, пойдем к нему, там через тот ход на третий. пустый. Да, там на третий то же самое. То же самое? Спустимся и в стол пойдем. Ребят, такое граффити тут вот. И вот с другой стороны. Как вам показать вот так вот. Хрен пойми, что пишут. Лёх, ну картины вон какие были ранее. Картина какая была. О, Лёва был в прошлом, блядь. Что, документы? Ну да, тут, блядь, ну, на машины, блядь, там, блядь. Ну, машина сегодня нигде не стоит, эта машина тебе забрать. Что, пойдем, сейчас. Смотри, не будем на экран. Как-то так-то, ребятки. А все ищет, блядь, жопу чем вытереть. Специальные занятия с личным составом, ну, Пойдем, Лёвчик. О, Лёв, тебе умывальник не надо? Вон. Вон там, ребят, еще сколько зданий. Постараемся как побольше прогуляться. По-быстрому пройдем. Лёх, вот, ты как любишь. Пообширнее. Мы защищали свою родину. В кинотеатр пойдем, не пойдем? Ну, сейчас, ребят. Их, блядь, как я ушел по яйца. Правильно, Алёнка пошла. Она сейчас здесь вообще утонул.
Че, куда пойдем? Прямо. Ребятки, надеюсь, вам нравятся такие всякие штуки-дрюки. Ради вас по яйцам в сугробе лазим. Вон у Лёва крыша поехал. А и что было, Лёв? Столовка? Вот там кухня. Хуя тут. Что, тут карлики что ли работают? Не. Я говорю, для карликов что? Чего? Где, ребята, вот посмотрите, Лёха, Сань, где карлик как-то работает. Здесь будет надпись. Кого пожрать? Я ждай пожрать, кого пожрать, блядь? Я ждай пожрать, нахуй, блядь. Ля вылезнул, видите, теперь висел. Пожрать, нахуй, Я молоток нашел. плитку я вам дам, Дай ему блядь. молотком по башке. Лёв, не ломай. Хотите пожрать, нахуй? Обращайтесь, Вот, сдашь. блядь. Возьмешь себе мороженку. Хуя-то столовая была, Которая стояла. Ребят, надеюсь, вы поставите лайкосик на этот видосик. И подписывайтесь, не забывайте на канал. А мы двигаемся дальше. Вон картинки какие. Да, Лёвчик? Картинки какие-то. Смотри, блядь, обоссал всю куртку-то, ёбан. Ну хуй с ним, блядь, постирали нахуй. И все равно стырку, блядь. Ну ладно, ребят, сейчас что за... Че, Лёва, для вас сальто? Я очкую нахуй, блядь. Чё-то я очкую нахуй, блядь. Ну его нахуй. Может не стоит, блядь? Я что-то очкую нахуй. Ебать. Я чуть нахуй туда не вылетел нахуй. Там нет ничего надеть? Нет. Не знаю. Будет нахуй, блядь. Я в душе не ему что-то. Я ебешь. Давай быстрее, пойдем дальше. Ну, это неинтересно. Я в сугробе нахуй. Вот, ребят, смотри, я в сугробе нахуй, да, туда. Ой, я Мы все в сугробе, ёпта. Все по яйца. Я посадил. Ладно, мы сейчас до того здания дойдем. Ебануться, бля. Вот это приключение, бля. Вот это фигур. Ребят, должны лайк поставить. Лайк всем нахуй, бля. Ставьте лайки, бля. Вот дошли, ребятки, до здания. Кое-как. О, Лёв, в подвал сходит. Лёв, пойдешь в подвал? А куда он делать? Снимай, не знаю. На, сними ты варежки. Ну давай я так. Посмотрим, что там есть. Болт не снимай, смотри, там сейчас видно. Ой, нет, там темно. Ну его нахуй. Там, ребят, темно. Фонарика нету, блин. Так что, блин, ребята, Ну вот контакт.
Вон пленка. Здесь, Эх, блядь, я там нихуя не увижу. здесь, ребят, у нас не ходилось кино. Пленочка лежит. Ну, она уже разложилась. А это кабинка, где транслировался. На стенку. Давай, Лех, посветим. Пойдешь туда, Лех? Чё вот? Блин, тут все заледенело. Я не знаю, как, ребята, вам будет видно, что нет. А там нет. Тут эти вон стояли раньше. Давай. Вот отсюда туда вон светили. Эти. Как их называют? Ну, проектор. Вот, да. Ой, ребятки. Хуй толку ты сейчас опять залезешь. Блять, на морозе себя раздражается батарейка. Ни хрена. Да, Левч? Что? Здорово, Здорово. Так, надо вылазить как-то. А, через третий этаж пройти. Чтобы спуститься на вторую эту стенку. Вот, ребят, поднимаемся. Тут снег стук. Как общага будет. В общаге так, кстати, пролег-то. Ну, здесь то же самое. Только там дальше Только проход. пройти можно. Сапоги туда пописали. Сейчас погибли. Сапоги стояли. Блядь, смотри, Лех, тут гвоздей. Да ебаный поп. А здесь хранилось оружие, я так понимаю. Ну вот. Вот здесь шкафы. Тут, по-моему, даже есть какая-то документация. У них хранились, я так понимаю, винтовки. Так, у нас звездочка куда-то проебалась. Ящики. Эй, кого-то заначка, да? Кого-то заначка. Так, за угол. Все равно природа красивая тут. Где дурачок-то? Все, Леву потеряли на заброшке. Лева! Здорово! Лех, тебе плиточки надо домой? Надо. А у Леви на голову. Рыцарь. Крыло стола. А стены все равно промерзают, потолки, смотри какие. Ну ты чё? Ты чё? Всё, пойдём. Ребят, Ну, пройди. сапоги лежат. Сапоги. Лев, примерь хоть один. Я вам что, я тебе сразу нахуй, блядь. Чего, твой размер? Черный здесь.
А я думал, тоже давно. 27-й, блядь. Ну, одевай. Да ебнулся, что ли? На 6 раз погода. А просто Ну что, ребятки, вот еще одно здание пришли. Че, Лева, устал? Да пиздец, блядь. Устал, сучка? Устал, блядь. Сейчас, ребят, туда Ребят, просто тут пипец, глубина, смотрите, по колено. Просто по колено. Тут пиздец полный, блядь, финиш, нахуй. Фух. Бля, я даже Аленке завидую сейчас. То, что она в машине сидит. Че? Был гардероб. Вон бомжонок все лазит. Ну, там, ребят, срач полнейший. Вон тебе бумажка, что жопу утирать. Что там? Да я не помню туда. Да не надо туфельки, он женский, блядь. Он там типа женский нашел, блядь. Возьми, одень себе на голову. Ебать, тут пол провалился. Это нечто, ребят. Я говорю, хорошо, мы давай. Нормально. Так смотри, в дырку здесь не провались. Где? Вот здесь дырка. Да, ребят, там пол здесь разрух. Давай, Рут. Залез. Лёх, ты провались в яму. Нет, сам нахуй, я не провалю. Лев, тебе занавески не надо? Лёва, тумбочку ты нашел. Вот здесь пожар был. Лев, я тебе кресло нашел, иди скорее. Чего ты? Научная организация труда, блядь. Он, блядь. Научная организация труда, блядь. Ну возьми домой, почитаешь. Что-то от заброшки на память себе оставь. Хабар. Ну тут еще наверх есть. Пойдем второй кастанем. Ну, там третий еще.
учебный класс уходили. Ну, если кому-то на паузу почитайте. Вон еще Лех. Пока много еще. Прикинь, даже выключатель розетки попиздит. Да. Тут была щепка. Класс. А здесь просто как шпанешь. Шкафчик, наверное, такой. Хрен. Как школа, что ли, типа того? Ну, это учебный класс. Их ты. Вот это, что такое за гриб, я вам сказать не могу. Никому это интересно. Если кто знает, что это такое, чуть не тайна. А вы знаете, что это такое? А мы не знаем, что это такое. Вон, Грибок какой. вон, собирай эти буквы. Сейчас узнаешь, что это такое за грибок. А вон, у тебя по-английски канал называется. Название канала по-любому. У тебя тоже по-английски. Все это пирожки, короче. Лева у нас пропал. Так, куда там? Что себе нашел, наверное, интересно. Вторые какие-то документы. Братанчики. Журнал какой-то. Воин России. Хрень себе. Давай, как? Он чем-то ёбнет. Давай спрячемся. Ты иди туда, Махна. А я вот здесь посниму. А прикинь, это не он будет. Какой местной жизни вот это Я тебе скажу. Подожди сейчас. Лёва! Я тут просто смотрю, блядь, обстановку, блядь. Давай. Ну где, эй? Ему похуй, да? Ему похуй? Че? Труханул? Ни капли. Сучка. Похуй. Да, тут раньше, блядь, пиздец футбол, блядь, походил, блядь. Пиздец, а учебный честь. Да, ну, блядь. Автомат, что
Сними для американцев. Че, сейчас, наверное, дома. Ага. Что там на нем? Че? Автоматический сигнализатор. ГСП-11. Обалдеть, блядь. Сколько всего, блядь. Тетрадь боевой подготовки сержанта. Чистый. Пустая. Вон, Лёнь, дай, может, можно? Лёх, тебе надо чистый журнал. Попу утирать. Извините за опоздание, можно зайти? Ебать, тут сколько все написано. Лёх, а там еще какое-то здание. А мы в него пойдем? Я ебал, куда здесь по этим сугробам. А что там с сугробом? Они через здание? По идее, там 31 этаж надо как-то попасть. А вот здесь Мы в нем были вообще, может это, как его, блядь, гардероб это, просто второй этаж где-то там есть. Я не знаю. Что у нас там? Давай, третий этаж. Туалет, наверное, все. Ну, наташки. Лёх, тебе надо новый унитаз? Мох не ебать. Я ему поебался. Вон сколько. Он пиццовый, прям целый. Лёй. Блядь, ебать, сейчас поебал. Стой. Лёх, твои любимые стены. Ты в пизду, я уже заебался. Смотри, стекло даже не разбито. Первый А целый. А Да? что, окна даже не закрываешь? На улице зима, ребят. Да, стекла прям целые. Кстати. Это первое окно, которое я нашел, что не разбито. Ни одной розетки, ни одного выключателя. А, вот еще целое, только вверху. А, нет. Блять, руки пачкать не хочется. Пошли. Да хотел вон туалет с окна выкинуть. А. Мгм. А там пожар был. О, Лёх, здорово. Да, ребят, тут пожар был. Автоматический систем управления. Блять. Блядь, как он так не обосрался, этот козел? Че? Чего не обосрался? Лё, унитаз еще одни надо? Дайте я. Что, реально что ли? Дай поснимаю. Не, я снимать я не буду. Да, ребят, тут пожар видно был. Пустая. Ну как там внизу был? Куда ты все? Так, ладно, это. Все работают хорошо, забирай на вкус. Походу, продать конкретный был. Системы, все здание горел, Я не знаю, почему сюда Смотри, приезжали. какой-то уголь какой-то. Ну, ДВПшка обугрилась просто. А, ну тут посыл даже еще. Третий этаж тут. Тут все. Такой степень, что бомбили. Здесь вообще трофа какой-то. Дверь мне запили, называется. Здесь, видишь, горело, Лех. Второй этаж нормально, а тут. А чему горит?
Ну, вон дверь, видишь. Лёг, ну-ка расскажи мне новости по телевизору. Ты не туда залезь, что ли? Да, ребят, вам тут особо не видно, уж извините. Но тут все горело. О, здесь что-то не сгорело. Ну, мы в этом как бы не бум-бум. Что-то ракетный какой-то. Экая, маха, хуе, блин. Ай, кто сломался. Лёг что-то все ищет. Вот вторая часть от плазмы. Сейчас мы посмотрим. Не пойдем, потому что нереально его взяли. И сейчас походит. Смотри, Лёг, не споткнись. Вот удар, дырки. Лёг. Ну, тут полностью везде одна разруха, ребятки. Журнал. Уж не знаю, насколько вам понравилось, не понравилось видео. А также не забывайте подписываться, ставить лайкосики. И вот к Лёхе на канал. Если вам не сложно, подпишитесь. Тоже начал готовкой заниматься и делать это как тоже забросить снимать. Трежем. А мы там опять. А тут есть. А? Мы там есть, наш город. Да? Да. А ты искал? Да, я спускал. Так, вот тут карта. Так, Уфа. Права, Казань, Горький, Горький, Где ковр? Вот мы отсюда поехали. Москва закрашена, так что не покажу. Ну а так карта. Ну здесь одни писсуары везде. А тут и любили посрать. Ну ладно, ребят, скоро включимся. Нет, с нами. Ну, расформировали. И вот в 2009-м открыли. И вот и как открыли, так решили погнали. Не знаю. Вот Мы вот на и Лёгкиной были. машине. Там учебные корпусы. Учебные. Зенитки стояли. Тут ракета здесь стояла буквально год назад. Слышь, А это, самолет стоял. Я же тут прапорщиком. Школа прапорщиков была на всю Россию. Я тут же учился на прапор. А мы вон когда снимаем для YouTube всякие поездки, там все такое. Интересно. Выходной. Сняли бы, ну, что, как народ без газа находится. Да это как в России. Народ. Горох жрешь, ну что без газа. По пирогам соскучились. Котельная стоит, трубы стоят, а газа нет нихуя. Это да. Горох едят, а газа нет. Только молоком коровы. Я же, я когда в Сагнисане уволился, я раз командир части наш. Я же в Иванове служил. Он говорит: Рус, а ты не хочешь на прапорщика?
И что, я выучился. Я здесь на прапорщика полгода учился. А когда вот сейчас приехал, у меня говорят, так и так. Понятно. Вас распределено. Ну, короче, я же хотел на это, заправщиком, вертолетчиком был. Они говорят, меня сюда отправили на 9-ю. Я на 9-ю приехал, я бум-бум. Вина начал пить. Вина попила, и после этого, и после этой хрени. Ну что, ребятки, вот съездили, как получилось, уж извините за такие вот походы. Ну всем это, пока-пока, ставим лайкосики, не забываем. И сейчас с вами Лёва попрощается. На, Лёва. Ну что, ребят, съездили, короче, мне все прикольно было. С сугробом полазили, посмотрели там даже документы, книжки там посмотрел, мне все понравилось, короче. Так что подписывайтесь на наш канал, ставим лайкосики и всем пока-пока.